в прямом эфире каждое утро в одно и то же время в 8.00. Меня зовут Андрей, Евангельская церковь с хорошим названием «Благодать». На календаре 28 января, среда и 1435 день войны России против Украины. Мы продолжаем молиться. Желаю всем мира, всем Божьей защиты и, самое главное, веры в Иисуса Христа. Погода на улице, говорят, Гололед неимоверный, так что берегите себя, особенно автомобилисты и те, кто ходит пешком, конечно же. И перед нашим Словом Божьим, чтением молитвы я поприветствую. Геннадия Белиба, Кристина, далекое зарубежье, Испания, Сергей Калинин, доброе ледяное утро, да, доченька вот присоединяется, слава Богу, перед школой слушать Божье Слово. Валентина Калинина, выздоравливайте. Пусть Господь укрепит вас. Ольга Лешенко вместе с нами. Евгений Шпилевой. Так, Сергей Острижный. Андриан Близников всегда слушает, помогает, поддерживает Церковь Благодать в молитве. Юрий Кирлаш, Барбой Наталья, Люда Шувалова, Сережа Алексеенко. Доброе утро. Стефанов Павел. Пусть Господь благословит тебя, Паша. Юлия Острижная желает нам доброго утра. Первый проснулся у нас Барин. Доброе утро, Церковь Кирилл Нуфриенко, Виктор Барский, Владимир Ларочкин, так, вижу еще, Константин Кособоков, доброго ранку, Медведев Андрей, Ира Ледовская, Сережа Курас слушает. Так, предупреждают нам, что во дворах очень скользко. Мартынченко, Саша, Евгений Кужухин присоединяется. Юрий Кирлаш, вижу, Руслан Галенков, Елена Демидова, Олег Волошин, Люда Шувалова. И еще присоединяются, слава Богу, трансляция на YouTube и на страничке Facebook. Можете, кому как удобно. И мы обращаемся к Божьему Слову и вместе помолимся. Всего 10 минут драгоценного времени. Послание к Ефесянам. Пятая глава у нас. Послание к Ефесянам. Всего 6 глав. Вот легко запомнить. Первые три главы как раз пополам. Это основы христианской веры. Что спасение мы получаем по благодати, по Божьей милости. Это не наша заслуга. Мы не можем его ни заслужить, ни заработать. Это все для нас совершил Господь Иисус. Христос и соединил нас в новом человеке. Новый человек это тело Иисуса Христа, Его церковь. И вот с 3, 4, 5, 6 глава, 3 главы, последние, как вера, христианская вера, как тот человек, который принял этот дар вечной жизни, как эта вера отображается в Его повседневной жизни на практике. Нельзя говорить: я просто верю и жить как попало тот человек, который уверовал, жизнь такого человека меняется коренным образом. И вот он, апостол Павел, пишет первый, второй стих, я прочитаю. Итак, итак, подражайте Богу, как чада возлюбленные, и живите в любви, как и Христос возлюбил вас и предал себя за нас, в приношение и жертву Богу, в благоухание приятное. Как нам сегодня жить? Сегодня надо жить подражать Богу и жить в любви. Это совершенно другое положение. Мы сегодня уже дети Божьи, потому что Христос, написано, возлюбил нас и отдал себя за наши грехи. И Господь принял, принял эту жертву, и эта жертва совершенная. Этой жертвы достаточно, чтобы назвать детей Божьих по имени. А дети, как вы знаете, подражают своим родителям, как ни крути. Раньше мне говорили, и многим я знаю. Ой, в кого ты такой уродился? Хай Бог мылые. Уродились мы в своих детей. Заходил вчера в магазин, там, секонд хенд рядышком. И девочка маленькая, и не знаю, сколько ей там, 5 годик лет, наверное. И с мамой. Пока мама смотрела футболки, девочка пошла и вытащила с полки э, такой туфель на каблуке, на 37-38 размера. И вот меряет себе на маленькую ножку. И говорит, мама, давай купим. Мама говорит, а ты еще маленькая, надо сначала подрасти, чтобы носить такую обувь на каблуках. Она нет, плачет, говорит, мама, я хочу, как ты, вот мама, и все, и купи, купи, купи. Вот, дети. А дети Божьи, дети бодрые, Божьи, подражают кому? Подражают Богу, подражают Богу своему Отцу, стараются жить, потому что в них живет Святой Дух, Дух Отца Небесного. Восьмой стих, говорит, вы были некогда тьма, да, раньше были, кого ты такой уродился. Были такие. А теперь свет в Господе. Поступайте, как чада света. Поступайте из этого положения, что вы спасенные, что Бог возлюбил вас, что вы дети Божьи, что вы совершенно другие. А вот это все блуд, нечистота, любостяжание, даже вообще об этом говорить не стоит для детей Божьих. Сквернословие, пустословие, смехотворство неприлично вам вообще таким детям Божьим неприлично. Этим занимаются другие люди. Этим занимаются чада гнева. А вы живите с благодарением. Благодарите Бога за этот бесценный подарок во Христе Иисусе. За вечную жизнь, которую Бог даровал нам. Мы сегодня спасенные дети Божьи. 15 и 16 стих. Итак, смотрите, поступайте осторожно. Никак не как неразумные, но как мудрые. Дорожа временем, потому что дни лукавы дорожите временем. Каждому из нас Бог подарил. Время – это дар Божий. И оно у нас на этой земле не бесконечное. Бог отмерил 70-80 лет. Кому-то меньше, кому-то больше. Но в среднем, в среднем, статистические данные нам говорят, что в среднем так в Украине люди живут. Поэтому это время не тратьте. Не тратьте на всякую ерунду. Не тратьте, а живите. Используйте это время, чтобы для почитать Божье Слово, чтобы вместе помолиться, чтобы помочь кому-то, ближнему, чтобы сесть покаяться, может, в своих грехах, в тех недостатках, которые вы видите в себя через Божье Слово. Живите достойно детей Божьих и не упивайтесь вином, от которого бывает распутство. Вы знаете, что от вина. Многие знают, что происходит от вина. Человек теряет рассудок. Он ищет там утешение. Там нет никакого утешения. Утром надо снова и снова повторять. Искать там, но вино делает человека неразумным. А что делают верующие? Но исполняйтесь Духом Святым. Как это делать? Назидайте самих себя псалмами, словословиями, песнопениями духовными, поя и воспевая в сердцах ваших Господу. Это мы можем делать всегда. Этому нас научила Церковь Благодать, Церковь Божья. Благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа. Мы благодарим. Благодарим нашего Господа всегда. Да, сегодня мы живем в этой стране, в Украине. Идет война. Как можно благодарить? Можно благодарить. Бог нам дал все. Он отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел вечную жизнь. По крайней мере, за это. За это мы можем благодарить нашего Бога и Отца когда тяжело, просить у Бога мира, покоя, небесного мира в наши сердца, просить, чтобы агрессор убрался к себе домой, это мы можем, благодаря Иисусу Христу. Небо сегодня открыто для своих детей, Господь слышит и отвечает на молитвы, отвечает правильно, отвечает мудро, отвечает так, как Он задумал, не так, как нам порой хочется. Но мы верим и доверяем нашему Господу и Спасителю Иисусу Христу. И здесь дальше, жены, повинуйтесь своим мужьям. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь свою. Очень, наверное, сложно, но есть образец, на кого, кому подражать и куда стремиться. Каждый из вас любит свою жену, как самого себя, а жена то да, боится своего мужа. Но вот такие, вот такие повседневные рекомендации. Каждый Божий день. И у нас есть Иисус Новин. 18 и 19 главы. 18 глава, замечательная глава, первый стих я прочитаю. Все общество сынов Израилевых собралось в селом и поставили там скинию собрания, ибо земля была покорена им. Бог, Божий народ, Бог дал победу израильскому народу, они завоевали землю, и вот победа. И первое, что они сделали, они поставили шатер, они поставили скинию, Место в Ветхом Завете, это было место встречи Бога с человеком. Есть. Потому что самое главное, что они помнили, что победа, победа, это Господня победа. И без Божьего поклонения все наши победы, жизненные победы, они бессмысленны. В жизни верующего человека, я знаю, что в центре всегда стоит не успех, не продвижение а Господь Иисус Христос. Но это была земная скиния. Это был образ небесной скинии, той, которая предстояла прийти. Это не оригинал, а оригинал, истинная скиния, которую воздвиг Господь. Это храм, это нерукотворный, это Бог и человек вместе. Небесный Иерусалим. И сегодня мы отчасти испытываем эту радость. Бог и человек вместе. Дух Святой живет в наших сердцах. Мы сегодня храм живущего в нас Святого Духа. И здесь, в сердце, место встречи человека с Богом. И 19 глава заканчивается, написано, разделение земли. Все, каждый получил. Каждый получил себе участок земли. И получил, всем хватило. Господь делает так, что Он обеспечил всех землей. Хватит всем. Это совершенная Божья любовь. Остался вот один. Остался один Божий человек, пастырь, священник, Иисус Новин. Вот Ему земли еще не было. И Он попросил для себя, знаете, что Он попросил? Он попросил для себя землю. Но на горе Ефремовой Фа, Ми, А, -фа Са, Ра, И вот такая земля. Я посмотрел в справочнике, что это за земля, какую землю попросил для себя пастырь, победитель. Божий генерал, он попросил себе место неплодородное. 20 километров от центра. Хуже нет. Маленький, безжизненный участок, кусочек земли. Вот это Божий генерал. Я сразу подумал о Лоте и Аврааме. Авраам уступил лоту, лот захотел лучше, а Авраам верил в совершенно другую землю. И он ждал, он ждал с неба, небесный Иерусалим и мы помолимся. Спасибо тебе, Отец Небесный, за это утро. Оно и тревожное. У нас отбой воздушной тревоги. Сегодня сильно пострадал город Запорожье. Пусть Господь благословит и утешит людей. И мы молим Тебя за наших воинов-защитников, за всех, кто защищает нашу Родину. Благослови наших верных миссионеров и также все церкви Христовы по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа пребудется со всеми нами. Аминь мирного и тихого дня. Гололед ужасный. Смотрите под ноги. И встречаемся сегодня в 18.00 на, на богослужении в Малом Зале. Тихого и мирного дня.